Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Ван-нази'ати гарка. Клянусь исторгающими душу неверующих грубо. Ван-нашитати нашта. Клянусь извлекающими души верующих нежно. Вассабихати сабха. Клянусь плывущими стремительно, Фассабикати сабка. опережающими уверенно Аль-мудаббирати амра. и исполняющими повеления. Яума тарджуфу ар-раджифа. В тот день раздастся сотрясающий звук, Татба'уха ар-радифа. вслед за которым последует еще один. Кулубун яумаидин ваджифа. В тот день затрепещут сердца, Абсаруха хаши'а. а их взоры будут понурены. Якулуна аинна ламардудуна фил хафира. Они говорят: неужели мы вернемся в прежнее состояние? أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً. Неужели после того, как станем истлевшими костями? قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ. Они говорят: если так, то это будет невыгодное возвращение. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ. Но раздастся лишь один глас, فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ. и все они окажутся на поверхности земли. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى. Дошел ли до тебя рассказ о Мусе, إِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى. вот Господь его воззвал к нему в священной долине Тува: اذهب إلى فرعون إنه طغى. ступай к фараону, ибо он приступил к границе дозволенного, فقل هل لك إلى أن تزكى. и скажи, не очистится ли тебе, وأهديك إلى ربك فتخشى. я укажу тебе путь к твоему Господу, и ты устрашишься. فأراه الآية الكبرى. Он показал ему величайшее знамение, فكذب وعصى. но тот счел его ложью и ослушался, ثم أدبر يسعى. а потом отвернулся, принявшись усердствовать. فحشر فنادى. Он собрал толпу и громко воззвал, فقال أنا ربكم الأعلى. и сказал: «Я ваш Всевышний Господь». فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Тогда Аллах подверг его примерному наказанию и в последней жизни, и в первой жизни. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Поистине в этом назидание для тех, кто богобоязнен. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Вас ли труднее создать или небо? Он воздвиг его, رفع سمكها فسواها. поднял его своды и сделал его совершенным. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. Он сделал его ночью темным, а утром светлым. والأرض بعد ذلك دحاها. После этого он распростер землю, أخرج منها ماءها ومرعاها. вывел из нее воду и пастбища,
والجبال أرساها и утвердил на ней горы, متاعا لكم ولأنعامكم на благо вам и вашему скоту. فإذا جاءت الطامة الكبرى Когда же наступит величайшее бедствие, يوم يتذكر الإنسان ما سعى в тот день человек вспомнит о том, в чем он усердствовал, وبرزت الجحيم لمن يرى и ад будет ясно виден тем, кто будет видеть. فأما من طغى Тому, кто приступил границы дозволенного وآثر الحياة الدنيا и отдал предпочтение ближней жизни, فإن الجحيم هي المأوى пристанищем будет ад. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى Тому же, кто боялся предстать перед своим Господом и удерживал свою душу от страстей, فإن الجنة هي المأوى пристанищем будет рай. يسألونك عن الساعة أيان مرساها Тебя спрашивают о судном часе, когда же он настанет. فيم أنت من ذكراها К чему тебе упоминать об этом? إلى ربك منتهاها Только твой Господь ведает об этом. إنما أنت منذر من يخشاها Поистине ты всего лишь предостерегающий увещеватель для тех, кто опасается этого. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها В тот день, когда они увидят его, им покажется, что они провели в этом мире лишь послеполуденные часы или утро.